Вчера на 35 сутки с 15 до 0 иступили в 15.00 приступили вкладки первого ряда шлифованного кирпича на углеродистой массе. Паселин. До этого, после уборки козла, пришлось загонять через верх печи снова машину МРМА для удаления остатков 6 и 7 рядов сверху периферийных блоков. Для подачи шлифованного кирпича для кладки леща где был настроен транспортер В200 во вторую чугунную лёдку. Сегодня на 36 сутки ремонта, приблизительно в 10 утра, приступили к монтажу сегментов верхнего ряда. горки, Коля, с квадратной головкой Там где-то на 220. Помаши маме ручку. Улыбнение из вас снимает с камера. Я там разыскиваю, у там три машины, блядь, сегодня. А, да да Ты Да? Ебать, бабка говорит, ночью, три. Ты что, там А С солдатами с автоматом.